Так, всем привет. Хочу поделиться такой, не знаю, может у кого-то была проблема. Подсвистывает ремень приводной. Вот у меня свистел он, когда был старый натяжной автомат, ролик. Я его поменял, новый ремень поставил. Все перестало. Какое-то время ездил. Нормально было. Сейчас при определенных оборотах появляется свист. Сейчас вот попробую почистить. В общем, проблема в чем? В ручейках, если может видно будет, накапливается грязь. Так. Вот она. То есть накапливается грязь. Возможно, из-за этого ремень и подсвистывает. То есть если вот отковырнуть, видно вот такие вот куски грязи. Натрамбованные, такие твердые. Вот, то есть они были на шкиве компрессора кондиционера. Здесь вот на генераторе много прям забито. Сейчас буду дочищать. И на шкиве гидроусилителя. Там уже почти дочистил. То есть, видимо, ремень не садится плотно. Из-за этого на каких-то режимах ремень начинает подсвистывать на холодную. Немножко прохладно уже стало. Осень. Есть подсвистывание. Там сейчас почищу. И потом посмотрим результат, что будет. Потому что автомат стоит новый. Ролик работает нормально. Сейчас покажу. Вот он, автомат. Как бы ролик нормально работает. Видно по следу от ремня. Краска уже стерлась. Не знаю, 1004, наверное, проехал на нем. Вот. Ладно, сейчас почищу. Посмотрим результат, как будет себя вести все это. Да, ролик оригинальный. Ремень тоже оригинальный. Поэтому есть подозрение на вот эти все вкрапления грязи. Не дают садиться полностью ремню. Поэтому где-то проскальзывает на каких-то режимах под нагрузкой. Так, значит, результат следующий. Перестало все свистеть. То есть почистил грязь в этих ручейках. Ремень стал плотно садиться в свое место. Так что работает эта тема. Теперь ничего не просвистывает, не скрипит. На любых режимах все работает нормально. Так что не спешите выкидывать натяжитель и ремень. Проверяйте ручейки. Если они забиты, нужно их подчищать. Сейчас сниму, как двигатель работает. Напомню, масло залито 0,40, шелловское. Проехал уже почти 4500. На 130 менял. Ездить буду по 15 тысяч. Кто хочет ездить меньше, пожалуйста, ребята, ездите. Хоть по 2000 меняйте. Я буду ездить по 15.